Здравствуйте, уважаемые друзья! Сегодня мы рассмотрим топку производителя Makroterm. Это польский производитель топок с водяным контуром. Данная модель 12 киловатт имеет. Это модель Мила. Немножко характеристик. Заявленная толщина металла у топки 4 мм. Водяной контур представляет собой два ряда труб плюс полка. Не знаю, видно, нет. Также корпус двойной по всей плоскости. Тоже происходит нагрев. Топка колосниковая. Чугунный колосник, под которым мы видим корзинку для пепла. Подача воздуха осуществляется через